19 июля этого года средства массовой информации сообщили, что в окрестностях Петербурга обнаружена частная подземная тюрьма с крематорием. Сооружение находилось на территории заброшенного коттеджного поселка Новый Петербург во Всеволожском районе Ленинградской области. Подземный комплекс располагался на одном из участков и состоял из камер, закрывавшихся на замки, аналогичных камерам в СИЗО «Кресты». Внутри была оборудована система видеонаблюдения и пост охраны. В подземелье почти все выглядело так же, как в обычной тюрьме, от засовов до столов в камерах. Вход в тюрьму перекрывала бетонная плита, опускавшаяся с помощью гидравлической установки. Сооружение было замаскировано под дачный дом. Участок скрывался за высоким забором. Помимо камер в подземелье были бани с проходом к печи с большой топкой, размером с человека. По словам местных жителей, весь комплекс был возведен примерно в 2010 году. Как сообщил портал 47 News, владельцами участка с подземной тюрьмой в разное время были экс-сотрудник ФСИН и судимый за похищение людей уроженец Кронштадта по фамилии Эскобар. Первым собственником объекта был отставной капитан оперативной части следственного изолятора номер 4 ФСИН России Ренат Алмазов. В 2004 году он ушел на пенсию и основал две компании. Одна занималась разборкой и сносом зданий, вторая была охранным предприятием. В 2018 году Алмазов скончался в возрасте 51 года. Участок неоднократно перепродавался, и среди его владельцев был уроженец Кронштадта по фамилии Макарчан, судимый за разбойные нападения, вымогательство и похищение человека. В 2010 году Макарчан сменил фамилию на Эскобар. Вскоре после публикации о таинственном подземном объекте в поселок Новый Петербург прибыла строительная техника. Рабочие закопали вход в подземную тюрьму. По некоторым данным, это могло произойти по инициативе Следственного комитета России. Как раз рассказали местные жители, сотрудники СКР некоторое время назад уже приезжали в Новый Петербург, фотографировали здание и расспрашивали о владельцах участка. При этом все оперативные мероприятия якобы проводились в рамках засекреченного уголовного дела. По предположениям собеседника издания «Лента.ру», узниками подземной тюрьмы могли быть бизнесмены, заработавшие на криптовалюте. Сомневаюсь, что сюда вывозили крупных бизнесменов. При их пропаже к делу сразу подключились бы силовики, поднялся бы шум. Учитывая, что тюрьма действовала в районе 2014 года, скорее всего, тут сидели новоиспеченные миллионеры, которые разбогатели на биткоинах. В то время на них велась охота. По его словам, получив у пленника ключи доступа, злоумышленники выгоняли жертву, не опасаясь последствий. Даже если он обратился бы в полицию, то никто не будет заниматься вопросом кражи криптовалюты, которая находится в серой зоне, тем более когда у жертвы нет никаких связей. Год назад в доме действительно работал Следственный комитет. От них осталась только лента. Каким образом силовики узнали о подземной тюрьме, неясно. Но тогда были сделаны фотографии казематов в исходном состоянии. Стальные двери на месте, на них номера и закрытые на щеколду кормушки. В камерах глазки видеонаблюдения. Вход в помещение дежурного еще зарешочен. При входе в коридор с камерами клетка для одного человека. Место, где находился надзиратель, закрыто решеткой до потолка. Тогда же выяснилось, что замки в дверях – это точная копия замков в крестах. За домом стояла баня. Тут все как положено, парилка и предбанник. В нем некое подобие камина. Внимание тогда привлекли большие пакеты с углем. Баню, как известно, углем не топит. Нашелся замаскированный люк размером примерно метр на метр. Когда сотрудники Следственного комитета его открыли, то обнаружили широкий колодец из нескольких бетонных колец глубиной метра 3-4. Там же была ручная лебедка, а внизу стояла вода. Когда откачали и спустились, то нашли печь, по размерам подходящую под человеческое тело. Труба от нее шла через тот самый камин. Есть результаты экспертизы о неких биологических останках, найденных в печи. Хотя биология может остаться от чего угодно, хоть от грызунов. Сегодня на этом месте 3-метровое ямище. При осмотре места происшествия копали явно экскаватором, а баня явно сдвинута тросом на пару метров. Вокруг сейчас разруха, все перерыто и бурьян. Дом был трехкомнатным с большим чердаком. Ближайший дом метрах в 200. Туда иногда приезжает хозяйка. Еще 3, чуть подальше.
Вот, собственно, и все соседи в поселке. Примерные размеры бункера 15 на 15 метров, то есть более 200 квадратов. Бетонный короб тоже откапывали, видны его углы и периметр. Высота внутри тюрьмы чуть более 2 метров, толщина стен приблизительно метр. Вода, электричество и канализация подведены. В стоимость вошли рытье котлована и понятно, что не лопатой, устройство щебеночного основания и монолитного железобетонного фундамента в опалубке. Если помещение для эксплуатации, то подразумевается его морозостойкость и водонепроницаемость. Та вода, что под ногами сегодня, видимо, натекла через ход, поскольку подтеков сверху не видно. Монолитные стены, арматура, перекрытие, обратная засыпка, коммуникация и строительство внутренних помещений. По оценке строителей, разошлись от 20 миллионов до 40 миллионов рублей. Это неудивительно, поскольку при визуальном осмотре очень много вводных остаются неизвестными. По времени при достаточном обеспечении техникой строительство займет 3-4 месяца. Неподалеку от участка трансформаторная подстанция. Ее стоимость специалисты оценили около 2 миллионов рублей в зависимости от начинки. Стоимость подключения рассчитать сложнее, слишком много факторов, а главное расстояние до основных сетей. Учитывая, что подстанция в глуши, скорее всего, обошлось минимум в несколько сотен тысяч рублей. Так что солнечные батареи на крыше – это страховка. На старте продаж наделы по 10-14 соток продавались по цене от 1,5 до 2,5 миллионов рублей. Плюсуем, стройка от 20 до 40 миллионов, подстанция 1,5 миллиона плюс подключение, участок 1,5 миллиона, сам дом, баня, колодец, крематорий, бетонирование и облагораживание плиткой участка. Наконец, мощнейший замаскированный бетонный съезд, поднимающийся на гидравлике, решетки, камеры, замки внутри. Вот вам по тем ценам и выходит около $500 000, причем сама тюрьма составляет 90% от суммы. Покупателям обещали магазины, игровые, спортивные площадки и фитнес-центр, круглосуточная служба охраны и эксплуатации, система видеонаблюдения по периметру поселка, окруженного единым забором, КПП с охраной, читалось в рекламе. По факту ничего этого создано не было. Участок в 20 гектаров в начале 2010-х годов застройщик «Стройинвест» планировал нарезать на 140 наделов от 10 до 14 соток. Намечалось подвести электричество, канализацию, центральное отопление, вода из скважин. За готовые дома площадью от 155 до 230 квадратов застройщик просил от 6 до 8 миллионов рублей. Жизнь в Новом Петербурге, по данным профильных порталов о загородной недвижимости, остановилась в 2012 году. По данным Росреестра, с момента регистрации права на участок 10 соток в 2009 году первым собственником было ДМП «Лимболовская твердыня-1», которая юридически существует и по сей день. Совладелец ДНП Сергей Бица помнит, что дом появился примерно в 2012 году. Кто строил, не скажу сейчас, но помню, что потом участок был в залоге у банка. В 2010 году земля перешла к петербургскому ООО «Кредит доверия» с видом деятельности финансовые услуги. Судя по информации в сети, это был автоломбард. Компания зарегистрирована в 2010 году, но через 3 года была ликвидирована. В январе 2012 года собственником участка становится Евгений Попков. Не исключено, что это нынешний 50-летний председатель ДНП «Лесное» во Всеволожском районе. Он владел и управлял десятком компаний, главным образом связанных со стройкой и недвижимостью. В том числе в его списке 2 ныне ликвидированных ООО с названием «Стройинвест». Проект коттеджного поселка Новый Петербург планировала реализовать компания «Стройинвест». В июне 2013 года земля переходит к Владиславу Велисевичу. Коренной ленинградец, бизнесом не занимался. В 1989 году у него были неприятности из-за угона, потом еще и грабеж. Но это уже 30 лет назад. Те, для кого строилась тюрьма, должны были искренне верить, что находятся в государственном учреждении и, возможно, выполнить некое условие. Иначе строить декорации за такие деньги – это безумие. Сама же постройка тюрьмы не образует состава преступления. Строить у себя на участке вы можете хоть вышки для часовых. Хозяйка ближайшего дома, того самого, что в 200 метрах, рассказывает, что в курсе существования тюрьмы. Она помнит изыскания Следственного комитета и полиции. Силовики 1,5 года разбирали по косточкам это чудо.
Перекопали на участке все, что можно перекопать, опросили и изучили всех, кого только можно было изучить. Делали экспертизы вплоть до сравнивания замков, камеры и решеток с теми, что были установлены в старых и новых крестах. Уж точно перебрали всю жизнь бывшего капитана ФСИН Алимзанова, а особенно Эскобара. Если в сухом остатке 0 на массу, в их сейфах тома проверки, в их головах десятки предположений.